вечер. Вы, конечно, узнали меня. Я Оля Лукоя. Это я каждую ночь посылаю вам приятные сновидения. Вот и сегодня я покажу вам одну интересную историю. Идите за мной. Здесь у каждого дома своя жизнь, своя сказка. Но тише, тише, тут спят дети. Старого фонаря тоже есть своя история, но ее я расскажу в другой раз. Тут под самой крышей живет поэт, настоящий молодой поэт. А в этом доме сегодня бал. Направо. Смелее! За мной! Ой! Как бьется сердце! Да, но мы уже почти на месте. Тут булочная. Там часовщик. Да, да, вот он, тот самый дом. Взгляните на него, друзья. Ведь это, пожалуй, самый старый дом во всем городе. Теперь он пуст и заброшен. А когда-то здесь кипела жизнь. Входите. Но только ступайте тихо, не кашляйте, не чихайте. Смотрите, что будет дальше. Я говорил вам, здесь надо быть очень осторожным. Поднимайтесь. Я вас догоню. Вот они, герои нашей сказки. Пастушка и трубочист.
Это было 100 лет назад. Я люблю тебя. Ну что же нам делать? Ты же видишь, дедушка не согласен. Я прошу руки вашей внучки. Мы любим друг друга. Шкафу много серебра, золота и прочего добра, не говоря о том, что припрятано в потайных ящиках. Вы ведь не будете отказываться от данного мне слова? Я не хочу к нему в темный шкаф. Говорят, он держит там 6 фарфоровых жён. Значит, ты будешь 7-й. Видишь? Там есть еще одно свободное местечко. Свадьбу сыграем ровно в 12 часов. Скоро свадьба, скоро свадьба, скоро свадьба. Скоро свадьба. Умоляю, спаси меня. Успокойся, дорогая. Здесь нам оставаться нельзя. Уйдем отсюда в широкий мир. Ты не боишься бежать со мной? Подумала ли ты, как обширен мир? Самое трудное – это сойти со своего места и сделать первый шаг. Бежим! Бежим! Я знаю. Бежим через камин. Свою скоро сва. А? А? Сбежали. Сбежали! Тревога! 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 Ловите! Ищите!
Сколько беглецов получит награду? Батарея! Отойти от шкафа. Мои фарфоровые женушки разбегутся. Я останусь нищим, одиноким холостяком. Нас ищут. Погоня. Давай спрячемся здесь. О, театр! Это даже интересно. О, я люблю театр! Bye.
Я задержу их! Чтобы я отдала свою родную дочь за этого бесхвостого голодранца, у которого за душой нет ни кусочка сыра. Никогда. Ну, послушайте. Мамочка, он меня так любит. А хвостик? Он нечаянно попал в мышеловку. И хвостик? Нет, вы только посмотрите на него. Мыши добрые. Без хвоста. Одно ухо почти оторвано. Ужасный вид. Ох. Ой, отец умрет с горя, если узнает, ой. Мамочка, это одноглазый кот ему слегка ушко надкусил. Но ведь это совсем немножко. Мамочка, это почти незаметно. Незаметно. Он же неприлично голубой. Это урод. С таким ни в одном обществе нельзя показаться. Подумаешь, упал в таз с синькой. Это с каждым может случиться. Это с каждым могло случиться. Молчи, негодная. А ты? И ты убирайся отсюда, чтоб дух твоего здесь не было, жених. Тогда я уйду вместе с ним. Еще что? Уходи скорее, несчастный, пока отец не пришел. Прощай навеки. Лично голубой. Мужайся, приятель. Еще не все потеряно. Пока что все потеряно. Но я мужаюсь. Мужаюсь. Моя пастушка. Трубочист. Милая. Нехороший. Как ты мог оставить меня одну? Ой! Ой!
дальнейшее наступление невозможно. Мы перепачкаем свои мундиры. По коробкам! Тагом! Марш! Смотри, дорогая, это наша звезда и выход в широкий мир. Я задыхаюсь от сажи. Зато какая прелестная звездочка сияет там наверху. Прекрасный вид! Какой ужасный вид! Все небо в звездах. Платье в черных пятнах и в копоте лицо. А море в огоньках. И шляпка на боку. Так вот он, мир широкий. И разорвался не по шву, как. Восток светлее. Беспокойный ветер сейчас проснется. Он уже проснулся, и он уже наполнил паруса стремлением в простор океана. И потянулись якорные цепи, и в путь далекий рвутся корабли. И мы с тобой пойдем с попутным ветром в широкий мир, любимая. Ты видишь, вот наш белый парус. Мы поплывем туда. Куда? Решай сама, куда прикажешь. Ты сошел с ума. Куда я поплыву? Вся в копоте и в саже. И с насморком. Апчхи! Ты не думай даже. Зачем скитаться по свету без дому? Хочу домой. Куда домой? На полку. Но нам с тобой обратной нет дороги. Домой, на полку. Что ты? Никогда. Там дедушка этот, козлоногий, и генерал с войсками. Ерунда! Ты разлюбил меня, лишь о себе хлопочешь. Я за тобой в широкий мир пошла, а ты назад за мной идти не хочешь. Ах, как же я доверчива была. Ты скоро? Ну, как хочешь. Как хочешь, как хочешь! Бежали. Сейчас мы бежим на пристань. И завтра. Завтра мы будем уже в море. Счастливый вам путь. Широкий, прекрасный мир. А что там хорошего? Нет, нет, там чересчур много звезд и воздуха. Ах!
ничего, его можно починить. А этот делает вид, что не заметил моего возвращения. Он просто невоспитанный нахал. Старого китайца починили, и он стал совсем как новый. Только кивать головой уже не мог, а потому ни на какие вопросы не отвечал. Ну, а пастушка и трубочист так и простояли на своей полке, пока не разбились.